Здравствуйте, мои хорошие, дорогие друзья! Я вам покажу, как избавиться быстро от кашля всего лишь за 2 или 3 дня. Для этого мы берем ложку с сахаром и ставим на раскаленную плиту. И теперь ждем, когда сахар растает. Ну вот, мои хорошие, теперь у нас стал сахар цвета коричневого. Теперь я перемешиваю хорошенечко и покажу, что буду делать дальше. Ну вот, мои хорошие, получилось вот такого цвета, да. Не нужно, чтобы получилось черное, там черно-коричневое. Надо, чтобы получилось коричневенького такого цвета. А на запах он похож на петушок. Да, мои хорошие. Теперь мы опускаем молоко, выливаем. Вот так вот выливаем молоко, чтобы у нас получилась какая-нибудь конфетка, да. Теперь сейчас я вытаскиваю эту конфетку. Ой, какая-то у меня конфетка получилась. Сейчас я вам покажу. Вот такие какие-то у меня конфетки получились. Да, вот такие. Вот так вот. Вот смотрите, мои хорошие. Вот такая получились у меня какие-то коряколы. Вот такие, да. На вкус они очень вкусные такие, не сильно сладкие, но очень вкусные. Я вам скажу, мои хорошие, вот горлышко начали кашлять, его берете или погрызли, или пососали, и так 3 раза в день нужно, мои хорошие, это делать, чтобы кашель у вас прошел. Кашель вот пройдет через 3 дня, через 2 дня. Чем чаще будете делать, чем быстрее у вас все пройдет. Надо в молочко, да, в молочко нужно холодненькое, опустили вот так вот и просто берем и грызем, и все у нас проходит наше горлышко, да, мои хорошие. Что я могу вам сказать? Будьте здоровы, не кашляйте, скоро уже Новый год. Так что с вами была я, бабушка Оладушка. Всего хорошего, мои хорошие, дорогие друзья.